не говорили. Но слава Богу, что вы уже дома. Мы вас сейчас будем быстро вести там ваша супруга вас ждет, которая очень волновались. Хоть, чтоб трималися, И И чтобы возвращались живыми. Все на кащу. Слава Спасибо. Украине. Героям слава. слава. Мы готовимся к тому, чтобы опять забрать большую группу людей. Мы на это настроены, и чтобы кто не говорил, мы будем делать все, чтобы забирать всех ребят, которые там находятся. Это очень важно для Украины и для той стороны.